Привет, меня зовут Ольга, и я практикующий психолог. Девушки вас игнорируют на сайте знакомств, вашу анкету не лайкают, а если кто-то и лайкает, то потом не отвечает на сообщения. И это проблема. Поэтому сегодня в видео я вам расскажу, как привлечь внимание девушки или женщины на сайте знакомств, чтобы девушки вас выбирали, лайкали вашу анкету, в вас влюблялись и, конечно же, отвечали на сообщения. Обязательно досмотрите это видео до конца, и вы поймете, что вам нужно изменить в своей анкете, чтобы привлекать внимание девушек, и чтобы девушки просто в очередь выстраивались за таким мужчиной, как вы. Чтобы понять, почему вы не нравитесь девушкам или женщинам на сайте знакомств, нужно сначала разобраться, как девушки делают выбор на сайте знакомств. И чтобы сделать выбор, лайкнуть вашу анкету или свайпнуть ее влево, у девушки есть только два источника информации. Это ваша фотография и описание вашей анкеты. И это все. И фотография — это самое важное, потому что это самое первое, что видит девушка в ленте. И выбирают девушки и женщины, мужчин по фотографии. И если фотография ей понравилась, то у нее возникает интерес открыть ваш профиль и изучить его подробнее, прочесть, что вы там написали про себя. Вот, и все. По фото девушки, женщины додумывают, какой вы, какая у вас личность, какой у вас социальный статус, какой у вас интеллект и тому подобное. И ваша задача сделать так, чтобы девушка решила, что вы тот, кто ей нужен, что вы классный. Мужчины, запомните, на сайте знакомств именно ваша фотография и описание анкеты — это ваша визитка. И эта визитка должна быть такой, чтобы она вас продавала. Она должна создавать у девушки мысли, что «Вау, какой классный мужчина! Я хочу с ним познакомиться!» И открою вам секрет. Если вы понравитесь девушке по фотографии и по описанию анкеты, то вам достаточно будет просто написать «Привет, как дела?» И не нужно будет выдумывать какие-то оригинальные подкаты. А если вам нужно видео о том, что писать в анкете, ставьте плюсик в комментариях, и тогда я обязательно сниму видео на эту тему. Ну а сегодня мы будем разбирать удачные и неудачные фотографии на сайте знакомств. Удачные фотографии вызывают желание лайкнуть вашу анкету и познакомиться с вами, а неудачные не вызывают. Все очень просто. И я расскажу, что вам нужно показывать на фотографиях, а чего желательно избегать, что желательно скрыть, чтобы девушки больше лайкали вашу анкету. Итак, погнали. Что отталкивает девушек? Первое. Это фото на фоне советского ковра. Что девушка может подумать? Он, наверное, до сих пор живет с родителями. Инфантил. Или живет в квартире, в которой долго не делали ремонт. Нищеброд. Или снимает квартиру с таким ремонтом и с таким ковром. Тоже нищеброд. Моя рекомендация: даже если вы сейчас снимаете такую квартиру или живете в такой квартире, ну все бывает, окей, то не показывайте ее на сайте знакомств. Такой фон на фотографии не будет вас продавать. Покажите эту квартиру, этот ковер девушке потом, когда она вас влюбится. Этот фон вас не продаст, уберите его. Дальше идем. Ваше лицо на фоне бардака в комнате или ваше тело, вот как вы видите на фотографии. Что подумает девушка? Фу, неряха! Фон должен быть убранным и аккуратным, без лишних деталей. Давайте девушкам, женщинам меньше информации для додумывания. На заднем фоне находятся женские вещи. Даже если это вещи вашей мамы или сестры, то девушка может подумать, что вы либо женаты, либо вы живете с другой женщиной. Поэтому следите, чтобы на заднем фоне не было женских вещей. Фото с алкоголем. Какие мысли может вызвать у девушки? Любит выпить, а это может быть красный флаг для женщин. На постсоветском пространстве очень красный. Или женщина может подумать, что вы ищете собутыльника, а не девушку. И такие формулировки я тоже от девушек слышала. Следующая фотография, которая отталкивает, это фото с сигаретой. Даже если вы курите, не нужно это рекламировать. Не нужно рекламировать вредные привычки. Это отталкивает. Фотография в солнцезащитных очках. Очки закрывают ваши глаза, а глаза очень часто
важны для женщины, потому что скрытые глаза подсознательно сигнализируют об опасности, что человек закрыт, он что-то скрывает. Поэтому подсознательно у женщины доверия к вам не будет, и лайкать вас, скорее всего, не захочется. Что отталкивает? Когда фотография некачественная, когда она размытая, когда сильно темная и плохо видно лицо. Ощущение, как будто мужчина несерьезно относится к отношениям, к поиску отношений. То есть не сделал качественные фотографии. И подсознательно такие некачественные фото могут отталкивать, потому что, как я уже сказала, плохо видно ваше лицо. Что отталкивает еще? Фотография с обнаженным торсом. Она может у девушки вызвать мысли, что слишком себя любит, или ищет интимные отношения, или эксгибиционист какой-то. Также может девушка подумать, что у меня не такое накачанное тело, если на фотографии вы демонстрируете накачанные мышцы. У меня не такое накачанное тело, и меня он, скорее всего, не выберет. Отталкивают позы, где вы сидите на корточках или лежите на диване, потому что это позы неуважения к собеседнику, пренебрежения. Корточки, кстати, вызывают ассоциации с гопниками часто, смотрите на фото. Да? А диван будет вызывать ассоциации либо какого-то самовлюбленного мужчины, либо пофигиста. И так сойдет. И это будет девушку отталкивать. Кривляние и гримасы на фотографии. Непонятно, во-первых, какое у мужчины лицо. Восприниматься такой мужчина может как несерьезный ребенок, как подросток, как шут какой-то. И девушке может быть непонятно, зачем вы это делаете, зачем вы это делаете на сайте знакомств. И это будет ее отталкивать. Отталкивают фотографии на фоне дорогой машины, когда прямо демонстрируется нарочито марка дорогой машины или дорогие часы крупным планом. Девушка может подумать, что вы понтовщик. И что, скорее всего, эти вещи взяты в аренду. Для чего? Для понтов. Могут отталкивать селфи в лифте, также фотографии с охоты, рыбалки, из гаража. Такие фотографии убираем. Сильно пестрая, яркая одежда с какими-то рисунками может восприниматься как будто вы несерьезный, как будто вы подросток или ребенок какой-то, то есть инфантильный. Если вы не молодой человек до 25 лет, то девушка может воспринимать вас, как будто вы одеваетесь не по возрасту или, как я уже сказала, инфантильны. Отталкивает, когда в вашем профиле нет фотографий в полный рост, потому что непонятно, какое у вас телосложение, какая комплекция. И последнее. Если вы делаете селфи снизу, когда телефон находится под вашим подбородком, это делает фотографии некачественными, то есть это не украшает ваше лицо. У вас появляется откуда ни возьмись второй подбородок и лишние килограммы появляются, хотя их в реальности может и не быть. Мы с вами наконец-то добрались до самого интересного. Какие же фотографии привлекают девушек и женщин на сайте знакомств? Если информация про неудачные фотографии была для вас полезной, поставьте этому видео лайк и подпишитесь на мой канал, если вы этого еще не сделали, потому что впереди вас ждет огромное количество интересных и полезных видео на тему психологии. И не забудьте подписаться на мой телеграм-канал, QR-код которого вы сейчас увидите на экране. Итак, классные фотки для сайта знакомств. Это фотографии, на которых присутствуют факторы влечения женщин. И вот эти факторы, о которых я далее расскажу, вам и нужно в свои фотографии добавлять. Первый фактор – это животные. Фотография с любимым питомцем, будь то собака или кот, вызывает следующие ассоциации у девушек. Он любит животных, как это мило! Значит, он добрый, заботливый, ласковый, нежный, и он будет заботиться о наших детях и заботиться обо мне. Дальше идем. Фотографии, которые привлекают. Это фотографии, на которых виден мужской треугольник. Это торс, плечи, руки. Женщинам нравится бицепс, сильные предплечья, накачанные дельты. Поэтому показывайте эти части своего тела в выгодном ракурсе. Вот вам пример фотографии, которая совмещает и животное, и крепкий мужской треугольник, и мужские руки. Здесь и хороший свет, который подчеркивает лицо, и улыбка, о которой мы поговорим немного далее, и собака, животное, которое держит крепкие мужские руки. Вот вам пример на вооружение.
Ставьте обязательно на сайте знакомств свои реальные фотографии текущего возраста. Не нужно никого обманывать. Просто фотографии обязательно обрабатывайте, чтобы они были с хорошим цветом и чтобы хорошо было видно ваше лицо. Привлекают фотографии в кафе, например, с чашечкой кофе или чая. Они вызывают ассоциации, что вы любите посещать такие места, вы любите посещать кафе, что вы там проводите время, что вы любите разговаривать за чашечкой чая или кофе. Смотрите, вот удачная фотография. Здесь и кафе, и одежда по размеру, элегантная одежда, которая хорошо сидит, выглаженная, нейтральных оттенков. Классно работают на сайте знакомств фотографии, где вы показываете свои увлечения, кроме, как я говорила ранее, охоты, рыбалки и гаража. Эти места вызывают негативные ассоциации у девушек. Смело показывайте на фотографиях, что вы чем-то увлекаетесь, что вы в чем-то мастер, любите готовить. Покажите это на фотографии в процесс готовки. Занимайтесь каким-то ремеслом, обязательно это покажите, потому что мужчина, который увлечен делом, он очень притягателен, он нравится девушкам и женщинам. Вот сейчас вы видите фотографию, мужчина на работе, значит работает, занят делом, рубашка у него по фигуре хорошо сидит, нейтрального голубого оттенка, треугольник его подан в выгодном ракурсе, то есть видно предплечье, достаточно не слабое, да, видны мощные плечи, борода у него аккуратно подстрижена и аккуратная прическа. Следующая фотография. Мужчина готовит завтрак. Готовит, это классно. И смотрите, здесь мужчина улыбается, чистая кухня, одежда нейтральных оттенков. Хорошо работают на сайте знакомств фотографии на фоне природы или городских пейзажей. Здесь будете только вы и природа или город, и будет мало деталей для додумывания. И если вы на этих фотографиях выглядите ухоженно, вы соблюдаете мои рекомендации, о которых я сегодня рассказываю, то у девушки подсознательно возникнет к вам интерес. Смотрим примеры. Мужчина в хорошем костюме по фигуре нейтральных оттенков, ухоженный. Если вы не носите костюмы, да, предпочитаете более спортивную одежду или casualную одежду, то вот пример в другой одежде. У парня видно, что торс подкачан, что нет живота, одежда у него также нейтральных оттенков, хороший ракурс, фото на городском пейзаже. Можете сделать фотографию в спортзале. Это показывает, что вы увлекаетесь спортом, и там вы сможете подать себя выигрышно. В зале можно продемонстрировать как свою фигуру в полный рост, также можно выгодно преподнести мужской треугольник, как вы видите на фотографии. Мужчины, всегда слегка улыбайтесь на фотографиях, не нужно каких-то скучных, кислых, серьезных лиц. Улыбка, она всегда располагает. И мужчина, который на фотографии улыбается, он воспринимается безопасным для общения. И девушке подсознательно захочется его лайкнуть, потому что он для отношений будет восприниматься безопасным. У вас обязательно должны быть в профиле фотографии в полный рост, чтобы было понятно ваше телосложение и комплекция. И на этой фотографии одежда должна быть аккуратной, чистой, выглаженной, хорошо на вас сидеть по размеру и соответствовать возрасту. Одежду желательно выбирать нейтральных оттенков. Ваш целостный образ на фотографии должен вызывать мысль, что вы ухоженный, современный, стильный, что у вас есть вкус. Можете также добавить фотографию, где вы стоите рядом со своей машиной, только чтобы не было вот такой на весь экран марки машины, чтобы вы не воспринимались как поставщик. Не давайте по фотографии, как я уже говорила ранее, додумывать ваш социальный статус, то есть транслируем минимум деталей. Также хорошо работают на сайте знакомств фото с путешествий. Они хорошо заходят девушкам и дают зацепки для будущего диалога в переписке. Также фотографии с путешествий могут у девушки вызвать такие мысли, что он любит путешествовать. Это классно, потому что большинство девушек любят путешествовать сами. Мои рекомендации вам, мужчины. Я рекомендую, позовите профессионального фотографа, и пусть хотя бы несколько фотографий у вас в профиле будут профессиональными. Позовите его, и вот эти вот все завлекающие крючки, о которых я сегодня говорила в видео,
сформулируйте фотографу в виде технического задания. Сними меня выигрышно, портретное фото сделай, когда я готовлю, рядом с машиной, в спортзале, чтобы эффектно показать мужской треугольник, на улице и тому подобное. Также я вам рекомендую после того, как вы сделаете фотографии или сами, или с фотографом, попросите сестру или подружку, только не маму. Мама другого поколения, она может неадекватно оценить фотографии. Просите женщину другую, примерно того возраста, которую девушку или женщину, которую вы будете искать на сайте знакомств. И попросите ваши фотографии оценить с женской точки зрения. Задайте ей вопросы. Вот ты бы такую анкету с такими фотографиями лайкнула бы? Я бы вот эти фотографии, я на них вызываю желание, да, познакомиться со мной. Измените вот все, о чем я рассказываю сегодня в ролике, и уже количество лайков у вашей анкеты должно измениться. А если количество лайков не растет, то смотрим вот это видео. Где-то сейчас оно появится на экране и будет в описании под видео. Там я рассказываю о типажах женщин, с которыми у вас не получится отношений на сайте знакомств, и которые вашу анкету, скорее всего, лайкать не будут. Друзья, в комментариях пишите, какие фотографии у вас работают на сайте знакомств.